И всем здорово, с вами... Всем здорово, с вами Леончик. Сегодня будем играть в Machine King Monsters. У меня, как всегда, не выводится Удуду. Классно. Ну, конечно, я его не пытался выводить. А, нет, пытался. Ладно. Есть. Хватит. Ставим его вот сюда. Ай, куда? Я его перекормил. Нифига себе. Что он делает? Что он делает, алло? Что ты делаешь этим пельменем? Варивал, иди сюда. О, варивал. Мне нужны причуды. Мы выводим их как раз таки. Лавотёка у нас. Лавотёка. Это плохо. Кого мы еще там выводим? Сейчас вы послушайте, как он звучит. Пам-парам-пам-пам. Пам-парам-пам. Ну, вы послушали, в общем, как он звучит. В принципе, прикольно звучит. Ну, так, нормально. Я думаю, неплохо. Мы еще вроде кого-то выводили. Я уже не помню. А кого? Вроде здесь мы Чехарду, да, выводили. Япи, идите нафиг. Мы вроде здесь выводили Чехарду. Чехарда у нас не получилось, у нас получился мамонт. Это кто? Ну, это не чехарда. Это, я думаю, уталапа. Я забыл, сколько она выводится, но я думаю, это уталапа, потому что... Ну, потому что... Здесь у нас кто? Тумпы, вот. Жужук мне нужен. А, нет, стопэ, помпом. Помпом, сколько? Я хочу гей-хе-хе вывести. Так, помпом. Это лек-птица, барабамень и мамонт. Это лек-птица, барабамень и мамонт. Лек-птица, барабамень и мамонт. Лек-птица, барабамень и мамонт. Это лек-птица и ударщик. Лек-птица и ударщик. Угу. Это помпом. Помпом. Это хорошо. Помпом это отлично. А кого мы тут выводим? Я уже забыл. Жилинка мне не нужна. Мне нужен... Что я делаю? Остров... тут... нет, там ничего. Я хочу Сварливира второго. Хочу второго Сварливира вывести. Кто же? Нет, не Сварливир. Сколько стоит? 25? Да. Окей, собираем монетки. Наше растение, что у нас? Ой, не туда. Что у нас вообще на острове растений, кстати?
Ну тут ничего. Кого мы Давайте в ужасы не знаю вводить. Очень тупо, конечно, но давайте в ужасы. Он у меня, конечно, не получится, я думаю, но давайте в ужасы. Просто так. Нет, это эпический тирокс. Стоит. Ой, блин. Это, естественно, обычный тирокс. Зачем мне? То есть... Опа, ща. Серьезно. Окей. Ага. Остров Вуглинов. Нет, тут ничего, естественно. Это фигня. Это тетушно, не нужно. Так, остров Эфира. Ой, то есть мифов. Тут у нас опять ничего. Остров Кость. Давай. Что-то нам надо вроде бы тут сделать. Нет. Блин, я забываю все. Получается, нигде нам ничего не надо. Серьезно? Не, прям серьезно? Нам нигде ничего не надо сделать? А мне вообще кого надо вывести-то? Я пытался вывести редкого комка. Я понял. Это еще давно-то было. Зачем у меня сейчас-то? Я думаю, кого-то другого. А мне комок просто редкий нужен был. Серьезно? Это как? Это вообще прикольно. Прикол. Интересно, я тут могу купить рудник? Просто так. Здесь, блин. Давайте тут кого-то выведем. Мне нужен церебро или стровок. Церебро либо стровок, либо церебро, но что другие монстры. Зачем мне он? Окей. Надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока.